Привет, друзья. 24 вторник. Припахил мальца, лодку накачивал. 23 градуса. Ночью, говорят, 14 будет. Ветер, в общем, южный, какой-то юго-восточный, против течения совсем. Сегодня будем испытывать в очередной раз свой передний якорь. Народ, сегодня дофига. Погода была дрянь тут. Дожди шли, холодрыга была, ночью 8 было, вообще градусов. Никто не рыбачил. А сегодня прямо вторник, а народу лодок 6-7 стоит уже. Так что сегодня постараюсь. Сегодня мотор буду ставить. Не знаю, может быть, чуть-чуть туда ниже уплыву. Не знаю. В общем, увидим. Время уже вечер, но не тороплюсь. Почему? Потому что вот сейчас волна маленько уже потише стала. Она хоть и против течения, все равно такая была бодрая волна. Буду, в общем, потихоньку собираться, выплывать. Пока еще не решил, где встать. Места так уже, по сути дела, нет. Того, где я хотел, на своих трубах. Может быть, чуть-чуть ниже придется сюда спуститься. 6:30, друзья. Дождался, когда все уехали с моего любимого места. Последние двое вон уезжают. В общем, нас коренных тут двое почти в ночь. Там еще стоит казанка дальше. Не знаю, она будет стоять ночью, нет. А мы с дедом и встали на берегу рядом. И, в общем, будем стоять. Ветер, значит, отвратительный. Фал стоит вот здесь, на корме совсем. То есть вот так вот якорь где-то. Вот хорошо еще свой передний якорь, это замечательная штука. Он немного держит. Вот. Но ветер, может быть, потихоньку будет стихать. Сегодня я модернизировал подсак. Завязал узел на нем, ничего лучше пока не придумал. Покупать тряпочный этот подсак я не хочу, я уже с ним навозился. Однажды было дело, когда крючки попадают туда в узел. Это беда, его резать приходится ночью, причем это все происходит. В общем, на корме сало. Вот, сегодня я нарезал свежего сала, ну как свежего, свежесоленого, с чесноком. Вот, то старое выбросил, прошлогоднее, оно такое уже какое-то прожелтевшее. Вот, а на носу сейчас буду экспериментировать, значит, с кашей, пшено, горох. Вот, сегодня я побольше сделал. Так что, наверное, будет возможность оба эти ставить, короче. Если что, если на сало не будет клевать, будем оба ставить на кашу. Оба подпуска. Вот, сегодня у меня такой красивый брусок получился. О, красотень. Сейчас мы, качество отличное, будем ставить. Вроде потихоньку стихает, но ночью не должно быть, ветрище такой неприятный. Он хоть не холодный, но пока не холодный. Ночью, говорят, 14. То есть я 3 кошки поддел уже сразу. Еще на берегу. Вот. Если ветра не будет, то еще более-менее просидим, что называется. Ну, же клевал. Вообще, конечно, неприятный ветер. Ну вот как-то так. Сейчас на носу тоже поставлю. Сегодня на моторе. Ну, вроде ничего, дернул, он там раза с 5-го, может, завелся. 5-й сезон. Немного я, конечно, езжу. Ладно, думаю. А то вожу его с собой. Не пользую. Бензиныч прошлогодний. Еще полторашка прошлогодняя. А еще этот дома в канистре есть. Не знаю, литра, может 1,5, может 2 еще.
Так что вот так вот. Будет, в общем, клевать крупный лещ. Буду снимать, показывать вам, как это все происходит. Какие-то побрякивания. Посмотрим, что там. Не клюет вообще ни хрена. Вот это, можно сказать, первое что-то похожее на поклевку. А время 8 уже. Солнышко немного скрылось. И такой пасмурно стало. А ничего нету. Тишина полная. И каша еще не размылась. Я недавно забрасывал. Вот так вот как-то. Не очень. Пока. Серьезная поклевка. А только что-то один раз дернула. Первая поклевка. Время 9:30, кажется. Ёпарасоты. Ничего нету. Надо менять буханочки. Ну вот так вот как-то. Клёва нет. Кто додрыгается? Чудеса вообще. Поклевка такая игрушечная какая-то. Ну вот, первый рыб. Ну так себе. Спасибо тебе. Опять на сало клюнуло. Хорошо так балабанило. И прикормка уже в этот момент даже кончилась. Вообще сегодня рыба нас не балует. Небольшой. Дракушка. Как-то так. Фу. Зацепился. Где-то.
Поклевочка. Хороший, по-моему. Рвется. Немножко. Жую бутербродик утренний. Поклевочку на сало. Сейчас посмотрим, что за зверь. Ой-ой-ой, бьется. Хороший. Ой. Попался. Любит, а не сало. Тихо. Тихо. Гадина. Ё-моё, что тут такое? Извини, нормально. Так вышло.
стал собираться. Одну уже достал. Не успел маленько смотать. Поклевка хорошая. Что-то серьезное на носу. Сейчас посмотрим. Если удастся ее поймать, то это будет последний на сегодняшний день. Ох, хорошо идет, тугой такой, бьется. Маленько. Не будем форсировать. Форсировать не будем. Решил завязывать время. Где-то около 4, наверное. Не клюет ни хрена. Да и не клевало сегодня толком. Что-то вообще все плохо. Так, нифига себе. Он серьезный, очень даже серьезный. Кормушку еще не достал. Не вижу, где он. Бьется, ага. На первом крючке. Так, ладно. Очень неплохой дядя. На завершение сегодняшней программы. Вот немного я подсак укоротил. Сетку связал. И стало намного легче. Ух ты. А, нет, все нормально. Все хорошо. Муха. Вот это он меня саданул. Фу. Ну и все. На сегодня хватит. Я фиганул. Ладно. Ну вот, друзья, 6 штук это, наверное, как раз 5 килограмм. 3-4 таких нормальных. 2 поменьше. Ну, все коптить, сейчас резать буду их. Погода, конечно, скверная. Первая поклевка вообще только в 10 часов. В 11 что ли уже случилось. Ну, думал, все вообще пропало. Но кончилось тем, что где-то ночью и до 4. Сейчас еще, наверное, часов 5 только я уехал давно. Это клевало. Только на сало уже. На кашу вообще не клевало. Опять перебрал все на сало. Вот. Так что как-то вот так вот. Рыбалка не самая, конечно, скажем так, рыбная. Ну, в общем, будем считать удовлетворительно. Всем пока. Рыбачьте со мной. Будьте здоровы.